Здравствуйте, меня зовут Оксана, фамилия Семехина. Мы из Днепропетровска. Это благотворительный фонд. Вот, я занимаюсь развитием благотворительного фонда Европа-Украина. Для того, чтобы помочь детям, детям-сиротам, прибывшим из зоны АТО, чтобы помочь детям, которые находятся на украинской территории, но а, при военной территории, да, то есть, которые там остались, и сейчас нет большой возможности их опекать, помогать, но они там остались. Это и дома инвалидов, и приюты детские, это и детские дома, да, вот, и, так скажем так, медицинские учреждения, эти со специальными, как бы, да, особенностями физического развития. Здесь они на Украине тоже вынуждены попали, да, то есть в разные регионы их раскидали из АТО из зоны АТО, из Донецкой, Луганской области. То есть фонд наш занимается детьми всегда, но в том числе есть еще семьи переселенцев. Это получается, что если какая-то группа э, семей да, вынуждена переехала, мы видим эту проблему, да, или мы знаем, как помочь в первый там, месяц или в первые там, недели самые острые, и пытаемся привлечь по максимуму друзей, знакомых, волонтеров, меценатов и каким-то образом привлечь какую-то группу лиц, которые становятся кураторами, да, вот какого-то небольшого района, да. этой транспортной компании, которые знают, что они туда ездят со своими какими-то необходимостями, да. мы пытаемся привлечь, чтобы постоянно передавать груз. И нам важно, чтобы мы знали сигнал и сами его проверили. То есть нам надо знать, сколько детей, какой возраст, какие условия содержится, да. сколько у них с собой было возможностей, да, привезти личные вещи, какое их состояние здоровья, да. какой-то такой этап. Знаете, мониторинг он позволяет нам активнее и больше собрать помощи. То есть нужнее всего вот взять, что надо да, и привести. Вот такой моментальный порыв он всегда оправдывает за себя. Ну, потому что кроме пищи, кроме еды, да, кроме какой-то определенной группы товаров, первой необходимости, детям надо обязательно предметы для образования то есть для развивающие какие-то, да, это школьная программа, дошкольная школьная программа, это мелкие ручки, это все надо, то есть оно в таком количестве должно потребляться детьми, да, это же так же, как ну, расходный материал. Также им необходимы очень медикаменты или же витамины, то есть еще в старой школьной советской программе было обязательно детям витамины да, выдавать. Дети обязательно получали группы витаминов по сезону. Вот. вот этим хотим сейчас тоже заниматься. Вот привезли, часть витаминов привезли очень качественным до 13 лет детям то, что надо, да? вот, на курс на каждого ребенка. Плюс я понимаю, что мяч – это не только детская радость, да? мяч – это физическое развитие. Вот мы привезли мячи. Да? Хорошо, конечно, что это и баскетбольные у нас повезло, и э, футбольные, потому что дети они кто-то любят баскетбол, да? Кто-то футбол. Вот мы как бы Нам очень повезло, что с нами сотрудничает представитель Это Германии, раскладуш. который нам помогает сейчас с раскладушками но не и с нет, одеялами. Я сама их не поняла. Это тоже, но, ведь, да, человек, который прибывает, или ребенок, он прибывает из зоны оттуда, из оккупированной территории, прибывает на чью-то чужую территорию, которая явно не предусматривает на данный момент, да, количество кровати, количество тарелок, чашек, или же количество не предусматривает даже элементарных идеалов, да, Их просто нет. Да, все радушно принимают детей, но обеспечить никто не в Задача вот общественных организаций и фондов изыскивать вот эту вот как бы необходимость и покрывать моментально. Потому что все, что надо человеку для комфорта, вот на одни сутки примерно, да, вот, должно быть. От полотенца до, конечно же, лечь, укрыться, да, и спокойно уснуть. Вот. И я, конечно, надеюсь, что, допустим, определенные детские дома еще имеют какие-то фонды, чтобы дать им хотя бы питание на какие-то там определенные сроки, месяцы, да, на которые они могут себе позволить это. Потому что 14 выездов было сделано в зону АТО нашей группой, да, и мужчины ездили туда, конечно же, без нас. Половину у нас практически груза забирали на постель, где находились пост сепаратистов, да? Половину груза как бы отбирали, но пропускали дальше. То есть фактически хотя бы половина груза доходила. И то, что мужчины видели, да, и то, что они пытались разобраться, это и так, мы приехали, на те, нет. Покажите, что у вас тут, а кто у вас тут. То есть и скрываются такие острые моменты, как вот вывезена часть детей, а осталось а как это детей оставили? Вот осталось 30 детей, воспитателей, там, да, допустим. А как это? Подождите. А, а, кто же у вас на баланс поставил? Что вам дают? А ничего. Открывается, значит, кладовка. Вот там три миски. Там в одной миске, как вот ребята говорят, сахар высыпан уже. Вот эти, как, ну, на кухне миски, да, стоят. Кладовка такая. В другой была крупа. В третьей была вот картошка и какие-то овощи сложенные. Но они уже не выглядели, как бы, потребляемые нами. Мы дома не сварим из такого уже. Это точно. Вот. И сухари они были там. Ну, в общем, эти расплакались воспитатели, это что-то сняли на видео, на фото наши мужчины, да, с фонда, и представители Евромайдана ездили. Вот, засняли просто эти женщины, когда увидели муку, сахар, элементарно, они, говорят, они рыдали, в общем, побежали эту сдобу одна делать, другая, говорит, начала сразу это как-то паковать, потому что, чтобы сохранилось подольше, да. Посчитали на детей, в общем, детей интересовал процесс, конечно, кухни, запахов, пищи, они все вот, 30 детей, они как-то скучились, да, к моменту еда, продукты, и их воспитатели, и их повара, которые вот это пытались уже что-то организовать. То есть интерес детей. Представляете, какой, да? То есть вместо мелков, вместо там развития, вместо игры какой-то, да, бешеной на улице, там футбол, там дети дерутся, там ну, свои какие-то, да, играют на горках, носятся. То есть дети в ожидании, в наше, в 2015 году, в ожидании еды. Причем еды, которая по запаху им, ну, они понимают, что такое сдоба, что такое булочка, пирожок или хлеб. То есть, понятно, ребенок не жареный, по мясо котлет хотел, вот этот запах хлеба, да, это было ужасное зрелище. Приехали, мужчины очень расстроены были и категорично как бы говорили, что детей вывозить надо. Они не получат там ничего, ни медицинского обслуживания, ни достаточно. А образовательная программа вообще закрыта тема. Как? Как? Ну, если на то воля учителя, он уедет, да, если он не хочет находиться в зоне войны, правильно? И явно на место никто не больше не придет преподавать какой-то предмет, да, или какую-то дисциплину. То есть дети остались без образования, без медицинского какого-то обслуживания определенного, без норм вообще гигиены и без еды. То бишь, принимая сюда детей, мы хотя бы даем им шанс, что мы вот люди, просто вот население Украины, да, кто заметил это, обратит внимание, начнет что-то делать. Иначе никак не получится. Мы не дождемся директив каких-то, да, которая пройдет, кому-то станет на обсуждение, потом кого-то на баланс поставят, потом куда-то перейдут деньги, потом эти деньги типа перечислят, да, и потом кто-то им разрешит там купить. Ну, это будет очень долгая история. Вот. Мы занимались очень много парнями в АТО, да? помогали как бы, и вот они эту проблему постоянно рассказывали. То есть и мы передавали вещи, вот на этом автобусе тоже ездили туда, вещи, теплая одежда, которая вот проезжает машина, она едет да? от блокпоста. Блокпост, выдали мешок одежды, да? то есть на этом автомобиле выдали. А, а ребята второй, второй мешок отдали, и они делятся с населением. То есть теплая одежда, которую мы передавали, да, сразу стала понятна проблема. Население нечего есть, нечего носить. Ну, но как бы они уже, население двигается дальше по территории Луганской, донецкой области, ну, дальше от зоны боевых действий, например, да, переселяется, переселяется или как-то. Вот, и военные делились одеждой. Потом получилась острая проблема с детьми, с семьями, да, вот. И то же самое, как детей вывезли, а родители там остались. У нас такие два острых сигнала есть на группу детей. Это сепаратисты не выпустили родителей. То есть это были написаны расписки, заявления, документы, и детей выпустили, родителей нет. Но дети сейчас находятся в реальных условиях жизни на Украине, то есть имеют продукты, медицинское обслуживание, обязательное образование и, конечно же, это развитие детей. То есть мы предусматриваем, что наша программа на лето как бы попытаться всех детей максимально направить на отдых, лечение и оздоровление. Дружественные страны дали свое добро максимум. Мы хотим, чтобы вот группы детей посетили примитивно вот наше море, побывали на море, да? Но ну, понятно, у нас есть еще Карпаты, вот, но они не так сильно инфраструктура развита для большого количества детей. Ну, скажем, дружественные страны, лагеря, и ежелетние какие-то определенные у них культурные центры будут принимать наших детей. Вот я на это надеюсь, даже я думаю, что и отсюда дети должны попасть, как бы не только потому, что здесь все хорошо и красиво, очень здание, и они такие сегодня веселые были, радостные, и концерт, но они профессиональные, я думаю, они в конкурсах каких-то участвуют, потому что концерт, костюмы, вот их ну, какой-то нарахореограф специально готовит, и явно этот танец был уже где-то в серьезных выступлениях, очень красивые голоса, песни, то есть учат здесь преподаватели достойно детей. То есть я этот концерт как бы вижу в первый раз, и он был, ну как-то вот, они не сильно нервничали, как будто они профессионалы, талант. Просто дети выступили для нас очень приятно. Очень приятно, и как бы я понимаю, что это обязательная программа, гость приехал в концерт, сфотографироваться. Ну, это же здорово, правильно? Дети а уже... группа давно работает? Да, ну вот мы целый год работали по помощи АТО, но в том числе перекрывались какие-то моменты острые. То есть Невропетровская область приняла на себя большой очень удар по приему переселенцев, очень большой. Вот. А вообще из зоны АТО миллион, в которых выехала людей, вынуждены выехать, покинули зону Донецкого, это миллион, это 820 тысяч семей. А Невропетровская область за месяц приняла 2045 детей. То есть, получается, есть семьи, которые попали к нам, а есть просто дети, которые попали. Это расселение по санаториям, по приютам, по детдомам, по каким-то еще областным, таким нашим, ну, я не знаю, как это назвать, специальным учреждениям. А вот главная задача выполнена, их вывезли, но что военный акцент дают всегда, вывозите детей вывозить любыми путями, и очень многие рисковали, жертвовали волонтеры своей жизнью, вывозили на автобусах семьи, детей. Им никто за это не платил, их никто этого не обязывал, но они пытались уговорить население покидать территорию зоны АТО, дабы спасти детей, дабы дать детям еще шанс на будущее, потому что там его нет. Название ваше. Это областный благодейный фонд допомоги биженцам, детям-сиротам, семьям які загубили годувальників під час подій у АТО. А вот этот немецкий представитель, с которым вы сотрудничаете, это просто вот как житель или он тоже представитель организации? -то, а, значит, серьезно организации на нас призыв помощи, вот в данный момент, секунду, не надо ждать недели. Это Красный Крест отозвался, да, и немецкие благотворители, которые давно на Украину передают гуманитарную помощь. А вы знаете, Украина сейчас именно та, которая находится в зоне боевых действий, на, на грани гуманитарной катастрофы. Но не на грани, а в принципе там есть гуманитарная катастрофа, вы знали, что это такое. Это отсутствие элементарных условий жизни, и это отсутствие норм да, определенной жизни. Да. Вот гуманитарный груз – это организация и Красный Крест, и немецкая организация передают нам уже не первый раз. И в данный момент просто они знают потребность. И вот они отозвались. Знают, что одеяло, что нужно мечи, что надо а раскладушки, спальное место для вновь прибывших 29 сюда а, членов этого дома, где теперь семья будет. Какое-то время они будут здесь жить с семьей дружной большой. Да? И вот первую потребность покрыли. Но друзья, волонтеры, которые поделились грузом, который мы сегодня привезли, это груз, который поделился с военными. То есть волонтеры, которые ехали туда, отвозить на передовую под Мариуполь какие-то продукты, питания, они делились прямо вот в ночь отъезда, открывалась машина, поддавался нам какая-то часть груза, подъедет туда, там тебе еще. В общем, в принципе, за двое суток мы собрали весь, ну, двое полностью, потому что этой ночью грузка была. То есть я посещала эти склады наши волонтерские в Днепропетровске и видела, как вот все сортированы продукты, что если хотя бы я скажу, что надо, мне бумажку даже не потребуют, а скажут, сам, что надо там? Я говорю, какой возраст детей, или сколько детей, или куда мы едем. Или под возможность машины. Сколько мы можем взять. И это надо делать, иначе как бы до них не дойдет бумажка, до этого волонтерского склада. Да? И делятся, и с улыбкой, это все спрашивают еще. Куда дальше планируете ехать? Краматорск, 107 детей из них, больше половины отказников, 48 белоинфицированных детей, это от 0 до 3 лет. Они находятся в зоне гуманитарной катастрофы полностью. И Мариуполь это дети вывезенные вот недавно. Мы не можем с опубликовать места, где сейчас находятся дети вывезенные из зоны АТО. Дети там находятся под Мариуполем. Туда нужно тонну, тонну именно привезти продукты, ну, потому что у нас прописано продукты, предметы первой необходимости, гигиены. Эту тонну нам еще как бы не удалось собрать до конца, поэтому здесь мы могли быстро покрыть какую-то потребность, да? Плюс это был призыв какой-то души, ну давайте быстрее сюда, хорошо. И как-то все сложилось. То есть врачи кардиологического отделения у нас отозвались, они готовы на следующую поездку приготовить одежду. То есть это и население, это и люди, которые работают с детьми. То есть люди, которые в детской там, больнице лечат детей да, сердечников, они понимают потребность ребенка, и у них гуманные отношения, они готовы помогать. Вокруг себя они уже объявили всем, что давайте поможем детям, не копали, да, где мы сегодня приехали. И вот, как бы, я не думаю, что это наша последняя позиция.